небольшая вылазка на природу сегодня. 2 дня прошли дожди у нас. Папоротник какой насыщенный. Красотища. Ну, в общем, место называется Сопка или гора Уланиха. Приехали мы на нее. Сейчас мы еще внизу находимся, как бы. Вон, видите, идет немножко возвышенность. Сейчас пройдемся здесь быстренько. Если какую лису найдем. Ну, лису в смысле, гриб-лис. Лисичку. То хорошо. Если нет, то поедем дальше. Тишина. Вообще ветерка нету никакого. Запах стоит. Полная грудь озона. Кислорода. И хороших эмоций. Ну что, пожелайте удачи. С Лешей Лешим я уже поздоровался, попросил грибочков. Сейчас посмотрим, принимает он нас сегодня или нет. Поднялись мы на Уланиху. Сейчас мы немножко походим по склону. Вон на самой верхушке флаг России стоит. Все равно вокруг пока еще туман, ничего не видно. Может, немножко погуляем, распогодится, и я потом вид сверху сниму. Костяника растет, спелая уже. Давай сейчас попробуем, сладкая или кислая. Сладко-кислая. Ветки трещат, или медведь идет, или баба Валя. Как будто бы деревья, только карликовые, а это папоротник. Тишина и красота. Комаров нету абсолютно. Не знаю почему. Чуть-чуть мошка пролетает, но не надоедает, как было до этого. Так вот, ходим по склону горы, ищем лис. Чуть-чуть я уже нарезал, немножечко, но только остановились. Как бы, может, на жареху сегодня наберем. Вот такая вот, как ее назвать, гора это или сопка. Уланиха — это самая, получается, наверное, высокая точка в этой местности. Дальше уже, если километров там отъехать несколько десятков, уже начинается Кемеровская область. Там уже, конечно, реально можно горы увидеть. Ну, а здесь такая местная достопримечательность. Люди ездят здесь, шашлыки жарят, отдыхают. Ну, такое хорошее, недалеко от деревни. Ну, прикольное местечко. Можно выбраться с природы, выехать на природу и отдохнуть. Зашли мы в лес. Очень шумно. Стали разговаривать. И поднялся глухарь с дерева. Вот я подошел. На месте перышко лежит. Глухарь был крупный. В общем, как сказал Володя, который нас сюда привез, живность есть вся. Глухари, косули, олени, лоси, медведи. Так что, говорит, смотрите, ходите осторожно. А теперь уже что ходить осторожно? Мы уже в лесу. Ну, осенью медведь, принцип такой, он сам тебя будет избегать. Осенью он не сильно страшный, потому что ягодки поел, грибочки поел, где-нибудь, может, задрал какую-нибудь больную или раненую козу. Дело-то идет к зиме, он наедается, поэтому человек ему как таковой-то не интересен. Если уже только, наверное, нос к носу
столкнешься. Но будем надеяться, что у него свои дела, у нас свои. Ну вот, что-то подобие первого лиса, которого я увидел. Давайте поглядим, что тут. Ну да, сидит один лисичка сидит. Нет, два. Ой, даже три. О, а вот еще. Смотрите, ух ты, блин. Жалко, выковырял. Ну ладно. Семейка такая сидела, небольшая. Вроде маленький, а ножка такая большая, плотная. Вот сама будет жареха. И всегда, когда лису собрал, надо посмотреть по сторонам. Может быть, рядышком еще, потому что живут они семейками. Посмотрим, сейчас еще поищем. Хорошая горочка, так разобраться. Вот и черничник. Наверное, уже пособирали ягодку. А так-то вот она, черника лесная. Можно, в принципе, сейчас-то, наверное, уже отошла. А так поехать на варенички. Самые вкусные вареники из ягоды — это черничные. Ну, конечно, и из малины обалденные. Ирга вообще четкая. Но черника ни в какое сравнение не идет в варениках. Что, туман такой, да? Ну, красиво. На этом пейзаже не хватает, знаешь, что? Вот здесь какое-то озерцо было бы, да? Да, с водой Вот здесь проблема. А так, все, в общем, туда дальше, все, Якутия. Все, больше ничего нету, там люди не живут. Медведь хозяин. Все, вот так вот. Там где-то там, Новосибирск, вон там. В общем, мы где-то метров 450-500 над уровнем моря. Я сейчас стою и держусь за Россию. Потому что флагшток с российским флагом. Дыдынсь. Туманчик, дымка такая. Ой, вообще красотища. Свежий воздух, какая прелесть. Необъятные просторы. Ой, хоть спрятаться под березку, что ли. Короче. Ой, не фонтан. Не успели мы ничего понасобирать. Вроде только зашли. Ой, вот я, может, сколько там, десятка, полтора-два резанул. Пошел дождь, льет. Я вот под березку встал. Сейчас добегу до машины. Нету возможности никакой ходить по лесу. Уже коленки все мокрые. Так-то я в сапожищах, но по колено. Трава высокая, папоротник высокий. Я вот сейчас спрятался. Ну, в общем, все, что это. Так, погуляли, с кислородом подышали, свежим воздухом. Посмотрели. Нету грибочков. То есть грибочки-то, может, и есть. Но невозможно ходить. Дождь нам все планы порушил. Ну, вон хоть зеленушкой порадовались. Красота. Ладно, будем выдвигаться в сторону дома. Тихая охота на этом закончилась. Через пару-тройку дней погода восстановится. Поедем еще раз. Но все равно выходной как бы прошел замечательно.